Тем временем совершаются ремонтные работы в общеобразовательных учреждениях Якутска. За летние месяцы были отремонтированы десятки школ и детских садов. В этом году на капитальные и текущие работы было выделено 19 миллионов рублей. Насколько готовы столичные школы к новому учебному году, узнал Иван Кривошапкин. Вместо руины завалов здесь когда-то находилось основное здание 29-й школы города Якутска, которое было построено в 1967 году. И в силу аварийного состояния, которое представляло серьезную угрозу для жизни детей, здание в скором времени пришлось сносить. Основное здание школы не эксплуатировалось с 2013 года. С того момента дети учатся в так называемом пристрое, что находится рядом. Снос конструкции и подготовка к строительству, по словам директора школы Любови Слепцовой, не повлияет на учебный процесс. Благодаря нашему руководству города, так как мы муниципальная, вот в этом году все-таки добились сноса старого здания. И хочу сказать, территория, вот то, что вы видите, 5000 с лишним квадратных метров, она предусмотрена только для строительства школы. Полностью и земля оформлена, и технический паспорт соответствует. И мы все, дети, родители и коллектив, очень надеемся, что здесь вырастет новая хорошая школа, современная для наших детей. Снос основного здания начался в июле этого года, однако учителя ждали его на протяжении 7 лет. При подготовительных работах от здания отвалился кусок кирпичного строения, который в будущем будет нести особую историческую ценность. Ну, вот это вот, как сказать, кусочек нашего старого здания. Ширина стены 80 сантиметров, вот раньше строители строили. И вот это камень, ну он как камень упал, да. Мы хотим его сохранить где-то на территории школы и показать вот, как, не знаю, как ценность какой-то, о том, что все-таки более 50 лет школа была. Работы ведутся и в других школах Якутска. На данный момент насчитывается 40 проектов на реконструкцию пожарных сигнализаций и систем видеонаблюдения. В общем числе на капитальные работы было выделено 19 миллионов рублей. Основная проблема у нас это отопление, так как мы живем в суровых климатических условиях. Теплоизоляция – это основная тоже проблема наших объектов, и гидроизоляция. Объекты в основном 80-х, 70-х годов постройки, поэтому требуют ремонта, то есть непредвиденные работы у нас появляются и в ходе работы. Помимо ремонтных работ в школах завершаются и подготовительные. В связи с эпидситуацией в школах создаются линии дистанцирования и предусматриваются отдельные парты на каждого учащегося, чтобы в новых условиях школьники могли безопасно посещать учебные занятия. Иван Кривошапкин, Максим Бурцев, Вести, Якутск.